меня очень рад видеть вас. Знаете, вчера был у пастора в гостях, и пастор задает такой вопрос. Олег, ну что ты почувствовал, когда въехал в Болгарию, почувствовал, что ты дома? А да я как-то думаю, ну, как-то и ничего, как-то и ответить, ну, и врать же не буду, что там ничего, вот, ну, не почувствовал. Знаете, и сегодня зашел вот сюда, и вот здесь я почувствовал, что я дома. Так <laughs> что приветствую вас, дорогая семья. Давайте помолимся, да? Встанем на свои ножки и прославим Господа нашего. Отец, мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты и сегодня царствуешь. Боже, мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты довел нас до этого дня, Господь. Мы можем видеть, Господь. Господь, мы можем слышать, Господь, мы здоровы, Господь у нас есть руки и ноги для того, чтобы идти и делать, Боже, Господь, воплощать волю Твою, Боже, делать дела Твои по этой земле. Отец, я благодарю Тебя, Господь, за мою семью, которую Ты дал мне, Боже, за то, что я и сегодня могу возвращаться сюда, как в дом во имя Иисуса Христа, Господь, мы прославляем Тебя и ожидаем Тебя, что Ты будешь говорить сегодня здесь нам, Боже Господь, в нас и через нас, Боже, Отец Небесный, наставлять нас на Слово Твое, Боже, исправлять пути наши, Господь, поднимать нас в веру, Боже, во имя Иисуса Христа, Дух Святой, просто Ты, Отец, сегодня действует здесь по великой державной силе Твоей, во славе Твоей, могуществе Твоем, Боже, во имя Иисуса Христа, Отец Небесный, мы прославляем Тебя, Господь, и благодарим Тебя за Твой крест, за Твою кровь, которая и сегодня освобождает, которая и сегодня спасает, которая и сегодня восстанавливает. Боже, Отец дорогой. Боже, мы благословляем, Боже, Твое Святое Имя и говорим, что Ты Господь наш, Ты Царь наш, и Ты царствуешь здесь, Боже, Ты царствуешь в Болгарии во имя Иисуса Христа. Славим Тебя и величаем во имя Отца и Сына и